Усім привіт! Прийшов я сьогодні сам на ото поле, що ми вчора вдвох були, що не знайшли нічого. Ну тут от приїхав вчора трактор і бачите, перепахав. Не знаю пока ще яка там глибина. но буду надіятися, що може щось -то вигорнув. Тому що вчора вообще сигналів не було цвітних. Ну, он... не допахал поле то есть буду там допахивать пока я буду начинать отсюда тут это место хорошее тут было по древности и вот так вот оно дальше туда и д Погода сегодня пасмурна, даже так холодновато. Вышел я в 6 часов, а сейчас 7.40. И шел час и 40 минут. Ну, правда, так, быстренько. Сегодня хорошо шлося. В общем, буду я собираться-то. Мне интересно, как тут лопата будет заходить или только напив штыка. Все, пока отключаюсь что буду, если что буду находить, то буду показывать. Ну, в общем, где-то штык такая перепашка, ну так. Это, конечно, не глубоко, но будем надеяться, что может что-то выгорнуло. Вот мне только что попался кованный сигнал, я его выкопал, все бачите где-то на штык. А вот он дальше, дальше потом твердое попался вот такой вот такой кованый чего чижово, что-то кованое ну кованый сигнал что-то такое кованое попалось но пока так чутье какое-то есть есть пока какое-то чутье что надо тут походить хотя я и понимаю, что навряд ли, навряд ли, но походить надо холодно сегодня что-то попался первый цветной сигнал такой слабенький нашел такую медную проволоку так что я все еще надеюсь что может может что-то и выгорнуло потому что раньше совсем сигнал цветных не было не с часами ходить такое небо, что кажется, как будто зима, как будто мороз. Холодина такая, то та еще и ветер, еще и ветер придачу. Неприятный. В общем, нашел я все-таки выгорного. Перепашка изменила положение. Вот такая, ну понятно, это ни о чем, это не находка, но все-таки вот такая вот медная или бронзовая и чего-то. Вот. Так что сразу же появился интерес. Надо искать. Надо шукать, что там могло выгорнуть. Ситуация на поле поменялась, конечно. Все, дивиться выкопал С казанка чугунного, железного какого-то. Такий черепок. И вот. в этой же ямке, когда копал, попатый черкнул. Косточка. Косточка тут видно. Що варили юшку. Есть люди, казаки чи кто там, кто его знает. Надо шукать. Ну тут дальше еще не допахалось. мабуть сегодня приедет техника. Я пока попаду с этой стороны, я потом буду смещаться потихеньку туди. щоб не мешать. Біля цієї ямки викопав ще один черепок. Такий, все вони такі заватані. Казан такий був ватаний, переватаний. Все. Потім все-таки треснув і його викинули. Приїхав, Паша. Вроде пока не прогоняю. Я так відійшов, що менше маячить перед глазами. Ну, находок немає. Я там покопав, щоб трошки зігриться. Покопав ті черепки покопав. А так находок немає і сигналів немає цих них. Ну, будем шукать. Точно живой. Забираем. Такий гарный бугорок. И нема ничего. Ни ні находок, ни мусора цветного. Ничего нема. Не выгодно. Там вот русло русло. Так вот оно и потом и там. трава на том легу там хата была Её даже не стали распахивать там видно фундамент каменный а то скорее всего даже не хата была корчма похоже потому что монет было много я потом педущий на ту сторону там похожу ну, наврядчиво Стреши по могу теплішева. Це мабуть тоже рживая. Завер, что ты копать немає, что не зиглиться дни. я сюда перешел на вот этой воробке, где хата была. Она вот там вот стоит, распахана почему-то. Не хотят ее пахать. Там видно, что-то мешает, раз не хотят пахать. Попробую тут сейчас поискать, может тут что-то найду. Нашел я всю монетку. 15 копеек. 61 -го года. Вот я ее посмотрю, тут не могу показывать. 15 копеек 61 первого Вот видно. Еще а что? что что осталось что-то. Еще осталось. в такую ямку, чтобы от ветра спрятаться. Ветер сегодня холодный. Вот. Копал я вот такие всякие черепки. Зигревался, пока его не Потом вот молоток. Это забило. Так всякий шмандячок. Нашел еще вот такую или медную, его латунную. Ну все я заберу, не буду оставляться, можно металловую сдать. Хорошая такая, тяжеленькая. А так, находок не Но ну, буду еще ходить. Сейчас надо перекусить, то буду ходить еще. Оно уже вроде начинает по потрошку. Это воно тут что-то было, какая-то хата. Тут такая вот яма. Все вот тут такие Бугорок, ее не хотят. Трактористы не хотят пахать. Оце обминули вот там вот дальше он пропахал. А ну вот так вот полосою оставили. оставили. Не хотят. На наш, там камень, наверное, Сейчас буду тут еще похожу. еще холодно ветер холодный сегодня видите, как получилось интересно. Вот подсолнух это или на да, это подсовнув, да, пророс вот корнем, корнем пророс. А тут это похоже, что перстенек, ну колечко такое. Сейчас я его достану. Вот так вот на. корень через него. О, достал. Что он ну, такая? Сам не бачу. Ну, такой простенький, наверное. Простенький. вроде помыю и эти покажу но сейчас оно вот такое колечко такое все я нашел пять гривен хоть еще перед сыном тоже еще один позднего, позднего советика нашел как, как вот так уже да. в ушах звенит от трактора наконец-то он уже сделал свое дело и поехал теперь еще можно пару часов спокойно поискать Я вже перейшов на то місце, куди і хотів утром попасть. Все-таки шмардяка накопал, алюминиевые проволоки. Зараз чай та поїщу еще. Вже стало тепліше, вже не холодно. Даже наче и вітер менше став. Так що будемо ще. Це цей еще. с самого утра. Теперь он уже Но уже ме... времени уже осталось мало, конечно. Места много, а времени мало. Вот. И тут уже чисто по царизму. Тут попадались монеты. Еще недавно. Вот это тут, а это просто красивые пейзажи. То дубина, кос, русло, то поле уже, блин, достало, не находится ничего, тучки такие, пробина, видите, тянется и тянется, и в ту сторону что так само, это только одна часть, потом еще там за ней еще другая часть. весь денег это первый сигнал похожий хоть на что-то слушайте вот, сейчас я его выкопаю и любой результат ну то похоже может и не монета а то есть такая как шурдичина. но покажу все равно вот такая монетка такая монетка попалась. Вот, ее еще охотники стрелять учились. Вот, но это хороший признак. Это значит о том, что на этом участке еще что-то найти можно. Так что будем искать. Ходок нет и уже скоро надо уже и заканчивать. Солнце седает и сразу становится холодно. Сегодня, конечно, вблизи в палатке спать было бы холодно. Без костра погано. В общем, сейчас смотрим, какие находки сегодня у меня. Это я буду собираться. Вот это. Два поздних совета. Это 5 гривен. Ну вот это вот, наверное, само, сегодня самозачетно. Находочка такая. Колечко. И сделано так хорошо. Такая оно. Похоже, что бронза. Бронзовое кольцо. Или перстенек, не знаю. Похоже, что оно старенькое. Сделано так искусно. Может, я его в уксус замочу-то. Оно почистится. Вот, вот так. Хоть что-то нашел. Так, ладно. Всем удачи и хороших находок. А я буду собираться.